он! Пошел вон, старая крыса! Крыса? Да ты, уродина, видно, с баба-баба рухнула! А ты такой костлявый, что на тебя из тельняшки не подавится! А, эй, бегемот звонил! Отдай ему его тушу! А ну заткнись, ты дряхлый пень! Сама заткнись, пузырь ты болотный! Старый губастик, гад! Слизняк мокрый! Гад! У тебя красивые глаза! О, что же это такое? Ну и жуть! Кто же он? Где же он? Мама! Катастрофа в модном ошейнике. Эй, Кэш, что ты нервный, как кот с длинным хвостом среди кресел-качалок? Забегался, будто мангуст за змеей. Ах так? Тогда... Ладно, не стану. Что надо, Дикси? Ну, я решила, вам нужна солистка. Патока? Копер, тебе же петь! Я мигом, Копер, только не волнуйся! Вдова Твит и коровка Абигайл. Копер, покажи. Смирно, вижу цель. Ты же прекрасно знаешь, Копер солист. Копер? Тот маленький щеночек? А, так он убежал с дружком-лисенком, как грабитель банка на роликах. Ты шутишь? Если это так, пусть моя шерсть потускнеет и выпадет. Получилось! Я могу петь! Блеск! Ну, беги на сцену, но не забудь... ладно, увидимся на фейерверке. Что ж, привыкай, антураж. Теперь не жди другого. Ты к чему? Ну, твой дружок будет купаться в лучах славы. А ты как раб горбаться тут. Нет, Копер вовсе не такой. Да. Поживем, увидим. А вот и я. Ой! Ха, сбежал, да? Прости, Дикси. Патока? О, Дикси, вон отсюда! Ну, от меня не так просто избавиться, Кэш. Вроде просто. Напомни мне позолотить эту доску.